Мы сделали гидроизоляцию, шума нет, гидро-100. И просто ребят я попросил, ну, не к слову будет сказано, да, я их уже прошу в туалет ходить по лазам. Поэтому... То есть у нас гидроизоляция была заведена ровно по отметке. К ней был приклеен демпфер, то есть в этот раз у нас это не стяжечники делали, а у нас. И вот после того, когда стяжку залили, о удивление, все изначально получилось ровно, да, и уже можно подходить, ну, к финишными материалами. Ну, в общем, как-то так. Огонь. Огонь, огонь.